Всем привет! Рада видеть вас на своем канале. У меня сегодня посылочки с новыми цветными гель-лаками от Масура. И еще одна новиночка вышла у Масура, но о ней чуть позже. Так что оставайтесь со мной до конца, будет интересно. А сейчас посмотрим на новенькие оттенки. Все оттенки хорошо пигментированные, отлично прикрывают ноготь в два тонких слоя. Баклажан. Сразу на ум приходит песня. Но оттенок правда как баклажан, темный фиолетовый, отлично разнообразит синие предпочтения наших клиентов в этот зимний период. Гель-лак под названием «Навстречу». Не знаю, как связать название и цвет гель-лака, но оттенок очень интересный. Когда-то одна клиентка очень хотела морковные ногти, и теперь я их точно ей сделаю. Гель-лак под названием «Завтра». Плотный, темный, насыщенный синий цвет. Ложится, как говорится, как по маслу. Приветствие. Винный. Почти каждая клиентка хотя бы раз в жизни красила ногти таким цветом. Но это же классика жанра. И номер 100. Вот классика. Тоже синий, но ярче, выразительнее. В том был добавлен белый пигмент, а это чистый синий, очень красивый. И вот еще одна новинка от Масура. Я, если честно, больше ни у одной торговой марки не видела геля, который давал бы подобный эффект. Этот гель для создания эффекта кожи на ногтях. И именно эффект получается таких вот кожаных изделий. Гель прозрачный и очень густой. На типсу нанесла уже фон, просушила. Теперь наношу гель средним слоем. Нужен тот же цвет, которым сделала фон. Не просушивая гель для создания эффекта кожи, то есть по-мокрому, наставляю пятна по типу рептилия. Продолговатые линии по центру и точки поменьше по бокам. Мало что понятно на этом этапе, но отправляем в лампу. Просушила 1 минуту, салфеткой в обезжиривателе убрала липкий слой, и все, топом перекрывать уже не нужно. Действительно получается эффект кожи. Очень круто. Вроде бы обычное растекание, что тут нового, но получается необыкновенный эффект кожи, и у меня на ум не рептилия почему-то приходит, а именно сумки и сапоги. Конечно, дизайн на любителя. Очень хорошо разнообразит покрытие, особенно для тех, кто любит броские, яркие, выделяющиеся дизайны. Ссылку на интернет-магазин Масура оставлю для вас в описании под видео. Масура постоянно радует новинками, проходите, выбирайте, у них огромный выбор цветных гель-лаков. А я перехожу к работе. Сегодня работа с нуля. На ноготках нет покрытия, вернее остатки базы, которые клиентка не смогла отодрать. Клиентка хочет овалы и немного удлинить ногти. Ну что ж, работа ясна, будем выполнять. Аккуратно снимаю остатки старой базы. Пилочкой скругляю углы, опиливаю от точек в роста. Прохожу пилкой по поверхности, убираю глянец. Вот ноготочки матовые, ни одного глянцевого участка нет, значит база будет хорошо сцепляться с ноготком и не будет отслоек. Пушером отодвигаю кутикулу, и в работу вступает пламя. На реверсе прочищаю с правой стороны.
и убираю грубую кожу в уголке. Ничего особенного и сложного в этом нет. Просто работаю фрезой, пока не уберу все белые участки кожи и не останется кожа с розоватым оттенком. Но тоже нужно слушать клиентку, потому что можно сделать горячо. Поэтому фрезой на одном месте не стою, а постоянно двигаюсь по этому участку. На второй руке на ногте среднего пальца пустота под ногтем. Срезаю ноготь над пустотой. Фрезой зачищаю. На подготовленные ногти наношу праймер. Очередь базы. Наношу тонким втирающим слоем на все ногти. Дальше работать буду полигелем. У меня прозрачный от Массура. Полигелем за один раз можно сделать укрепление и достроить длину. Очень удобно. Ставлю комок материала. Апельсиновой пачкой, смоченной в обезжиривателе, выравниваю материал у кутикулы. Далее кистью, смоченной в обезжириватель, выглаживаю материал к свободному краю и немного на весу достраиваю длину. На этом ногте все то же самое, только еще и закрываю пустоту. Сняла липкий слой, опиливаю ноготки, выравниваю поверхность. Выпиливаю толщину. Пилочкой поправляю торец. И вот ногти укреплены. Очередь самого, на мой взгляд, интересного – дизайн. Клиентка очень любит синие оттенки и выбрала номер 100. Цвет нереальный, очень красивый. Второй слой выравниваю кутикулы.
фон под дизайн. Также на втором слое выравниваю кутикулы. Блесточки. Рисую произвольные линии. Теперь нужен основной цвет и тот молочный, которым делала фон под дизайн. Подмешиваю синий в молочный, ставлю эту смесь в уголках и растушевываю. То же самое делаю чистым синим, затемняю уголки еще больше. Помогаю себе растушевывать кистью гребешок, если не получается обычной кистью. Осталось прикрыть все ногти топом. У меня топ без липкого слоя от Массура. И вот, все готово. Синий цвет просто огонь. Дизайн простой, но, по-моему, симпатичный. Кстати, клиентка попросила метель. Почему-то я нарисовала то, что видите. Странно, но главное, ей понравилось. А вам понравился дизайн? Дайте знать мне об этом лайком или пишите в комментарии. Очень интересно. Подписывайтесь на канал, если еще этого не сделали. Впереди много интересных видео. И нажимайте колокольчик, чтобы не пропускать их. А на сегодня у меня все. Всего доброго. Хорошего дня.